Что может быть проще и лаконичнее кольца? Круг он и есть круг. Но тут-то и начинается все самое интересное. Кольца обещания, кольца настроения, коктейльные кольца, открытые кольца и кольца байпас. И это только вершина айсберга. Это видео поможет вам не потеряться во всем многообразии форм колец. Сразу скажу, что претендовать на всю полноту темы мы не можем, но никак не рассказать обо всех подвидах этих украшений, какие только придумало человечество. Однако наш шорт-лист из 15 позиций точно поможет перестать ходить по кругу в вопросах выбора и найти что-то интересное для себя. Поехали! Обручальные и помолвочные кольца. Сразу хочу сказать, что про помолвочные и обручальные кольца у нас есть один большой выпуск. Там мы подробно рассказываем, откуда взялась традиция носить такие кольца, какими были эти украшения в древности и что произошло с этой традицией в 20 веке. Отвечаем мы на вопрос, на левой или на правой руке носить кольца сегодня. В общем, если не видели, обязательно посмотрите. Ссылка будет в описании. Сегодня напомню вам, что по одной из версий традиция носить именно кольцо пошла из Древнего Египта, где почитали богов Солнца и Луны. Кольцо повторяет очертания этих светил и означает взаимосвязь, возвращение, цикл, вечную природу. Кроме того, Солнце и Луна символизировали дом и очаг. Отсюда и закрепившийся классический вариант обручального кольца. Золотое, лаконичное, без узоров и камней, ровное и гладкое. Можно предположить, что это продиктовано практическими соображениями. Вспомните обручальные кольца ваших мам и бабушек. Простые, они не менялись на протяжении десятилетий. Идет время, но кольцо такое же, каким было когда-то давно. Таким образом, украшение становится символом постоянства и гармонии. Сегодня обручальные кольца бывают всевозможных видов. Но, как и прежде, простота их из моды не выходит. А вот помолвочное кольцо, солитер, относительно недавнее изобретение. Поговаривают, что свою лепту в популярность помолвочных колец внесли сами ювелиры. В конце 30-х годов фирма De Beers начала рекламную кампанию, которая убеждала будущих молодоженов покупать ставшие сейчас классикой кольца-солитеры. Да, фраза «бриллианты навсегда» — это про начало новой эры популярности помолвочных колец. И классикой такой вид украшений был не всегда. В это сложно поверить. Сегодня, как и обручальные, помолвочные кольца могут быть абсолютно любыми. И, собственно, символом помолвки его делает только намерение молодожен. Кстати, мы делали топ помолвочных колец от суперзвезд. Обязательно посмотрите. Наборные кольца. Если вы носите обручальное и помолвочное кольцо вместе, то вы уже понимаете, что такое наборные кольца. Иногда ювелиры сами задумывают целый сет из колец, а иногда вы, перебирая свою шкатулку, создаете что-то уникальное. Золотое или даже платиновое правило гласит: если вы хотите собрать ваше собственное наборное кольцо, начните с одинарного лаконичного украшения из классического металла. Оно будет сочетаться со всем. Это как базовая вещь в вашем гардеробе. Многослойные кольца. Ближайший родственник наборных колец – многослойные кольца. Только в этом случае отдельные кольца соединены между собой. Такие украшения могут быть небольшими, изящными и тонкими. Иногда их украшают камнями и бриллиантами, а иногда делают под винтаж, а иногда они весьма брутальны и фактурны. Впрочем, каким бы многослойное кольцо ни было, оно довольно характерное и перетягивает на себя много внимания за счет своей необычной формы. Коктейльные кольца. Что такое коктейльное кольцо? Строгих определений нет. Нигде не прописаны размеры и параметры таких украшений. Ни в одной стране не существует специального министерства коктейльных колец, так что вы свободны в выборе, что надевать на светский раут или коктейльную вечеринку. Но считается, что коктейльное кольцо должно поражать своим характером и колоритом. Такие кольца стали популярны в 1920-е, в легендарную эпоху джаза. Тогда количество и размер колец показывали роскошь владелицы. Само название за такими кольцами закрепилось во времена сухого закона и подпольных вечеринок. Смелые и дерзкие женщины, надевая коктейльные кольца, выражали свою независимость. У вас, мол, спиртное под запретом, а у меня кольцо коктейльное. Кстати, со временем появилось the dinner ring, буквально обеденное кольцо. Более скромная и законопослушная версия коктейльного кольца. Dinner ring – украшение уже не для отвязных вечеринок, а для мероприятий поскромнее. Сегодня новая роскошь – вкус. Коктейльное кольцо должно создавать игривый акцент к вашему образу,
Яркость, броскость, эффект важны, позволительно умеренная массивность, но все должно соответствовать наряду. Кольцо заявления или statement ring. Часто его путают с коктейльным кольцом, но назначение у двух этих видов разное. Большое, странное, необычное, концептуальное, дерзкое, экстравагантное. Такое, мимо которого не пройдешь. Надеть его значит совершить довольно смелый поступок. Это и есть statement ring или кольцо заявления. Никаких рецептов по ношению таких колец быть не может. Эффектные кольца — это больше, чем просто модный аксессуар. Они являются воплощением личного стиля, истории и эмоций. Кольца с подвесками. Оригинально? Весьма. Как минимум, не самое популярное решение. На самом деле подвески использовались в ювелирных изделиях со времен древних цивилизаций. Обычно такие кольца носили в качестве защитных талисманов. Не гарантирую, что подвеска защитит вас от злого глаза, но как минимум выглядеть будет оригинально и свежо. Осталось найти теперь ювелира, который возьмется за такую работу. Задача не из простых. Но сразу скажу, носить такое кольцо смогут только очень экстравагантные модники. Для всех других такой дизайн покажется не сильно удобным. Купольное кольцо. Купольные кольца выглядят солидно, оригинально, даже немного футуристично. Осталось выбрать верный материал и исполнение. Золото, платина и серебро потребуют от ювелира чуткости и внимательности. Слишком большое утолщение может сделать кольцо неудобоносимым и тяжелым. Купольное кольцо – отличный компромисс между характерностью и умеренностью. Недаром его часто подбирают к деловому образу. Кольца настроения. Если вы проводите у шкатулки по много времени, не зная, какого цвета украшения сегодня выбрать, то ваше решение – кольцо настроения. Да, это кольцо само угадает ваши эмоции и выберет лучший цвет. Магия здесь ни при чем, объясняет все физика. Такие кольца содержат термохромный элемент, обычно это жидкие кристаллы. Они меняют цвет в зависимости от температуры тела, а вот микроизменение температуры тела, как утверждают создатели, зависит уже от вашего сегодняшнего настроя. Изобрели такие кольца еще в 70-х годах прошлого века в Нью-Йорке. Кстати, стартаперам на заметку. Почему бы не изобрести усовершенствованные кольца настроения, используя новейшие технологические достижения? Мы в Парюр-ателье обсудили бы с вами партнерство. Открытые кольца. Конечно, как мы уже говорили, кольцо — это сакральный символ. Знак вечного возвращения, мудрости и цикличности. Но и это не аксиома. Разъединенные, они же открытые кольца, появились уже в древние времена. Некоторые называют их «кошмар перфекциониста». Щербинка в таких кольцах может оставаться свободной, а может содержать камень или даже несколько камней. Важно не путать открытые кольца и так называемые регулируемые кольца. У последних разрыв круга находится с тыльной стороны, и нужен он не для красоты, а для удобства. Кольца байпас и toi et moi. Кольца байпас близки по задумке к открытым кольцам, только форма получается более динамичная. Иногда пространство между витками заполняется камнями или одним камнем, а некоторые виды колец байпас можно регулировать. Конечно, самый распространенный мотив таких колец – змеи, листья, завитки трав и лианов. Часто в ювелирном мире используется термин «кольца ты и я» или красиво по-французски «toi et moi». Иногда по ошибке считают, что все кольца байпас – это именно кольцо «toi et moi», но все же есть разница. В этих кольцах присутствует два ключевых декоративных элемента, условные инь и янь, которые символизируют две части одного целого. Говорят, что ввел в моду такие кольца Бонапарт, который преподнес подобное украшение Жозефине, а новый виток популярности запустил Джон Кеннеди, подаривший toi et moi будущей супруге Жаклин. Филигранные кольца. Археологические находки показывают, что элементы филиграни использовались в ювелирных изделиях Греции и Месопотамии более 5000 лет назад. Сегодня искусные плетения из нити и тончайшего металла все еще популярны, и если оценивать тенденцию, еще примерно 5000 лет они не выйдут из моды. А там посмотрим. Кольца-печатки. Первые такие кольца носили фараоны. И с той поры печатки – символ влиятельности и стабильности. В средние века на площадке гравировали изображения фамильного герба или инициалов. При необходимости разогревали кольцо и ставили печать в сургуче или воске. Традиционно это мужской атрибут, но в наши времена чего только не встретишь. Ничто не мешает заказать у ювелира тонкую и изящную печатку.
для женской руки, кольца камеи. Если вам нравится сама эстетика крупной площадки с интересным изображением, но кольцо-печатка для вас слишком брутально, посмотрите на кольца камеи. Камеями называется украшение из резного камня с выпуклым рельефным изображением. Традиционно на камеях изображались портреты людей в профиль, но встречаются камеи и с мифологическими животными и другие сюжеты. Большинство колец с камеями украшены резьбой из агата, ракушек, стекла или оникса. Самые ценные кольца камеи относятся к эпохе Возрождения, но популярны такие украшения были во все времена. И королева Виктория, и император Наполеон Бонапарт были коллекционерами ювелирных украшений с камеями. Наполеон даже основал школу для молодых резчиков камей. Не уверен, что кто-то из выпускников этой школы здрав и поныне, но если вы твердо решили сделать для себя подобное кольцо, что мешает вам найти мастера новой школы? Кольца вечности. Кольца вечности – это тонкие кольца, украшенные бриллиантами или другими мерцающими драгоценностями. Вставки устанавливаются симметрично, по кругу. Как правило, они одинаковы по размеру, и замкнутый круг символизирует, конечно же, постоянство и вечность. Каждая форма и вид таких колец создает свой эстетический эффект. Например, если камни в украшении имеют изумрудную огранку, пальцы будут выглядеть более удлиненно, а вот круглая огранка камней, скорее всего, создаст обратный эффект. Однако такое кольцо будет выглядеть массивнее. Это следует учитывать при выборе. Кольца обещания. Есть такой стереотип, что кольца обещания – это все для подростков. Существует это предубеждение, потому что раньше кольца обещания как бы предвосхищали собой обручальные кольца. Но иногда кольца обещания использовались как знак договоренности и верности данному слову между двумя людьми, не обязательно связанными романтическими отношениями. Главная фишка таких колец – парный дизайн. Каждое кольцо вполне себе самодостаточно, но только два кольца вместе создают завершенное художественное высказывание. Перед художником или автором такого кольца стоит задача придумать оригинальные элементы гравировки, дизайна, украшений или форм. Однако есть некоторые стандартные, уже почти классические решения, например, сердца. Как видите, наш гайд не охватывает всю полноту художественных исполнений колец, есть еще множество форм и видов, которые в наш список не вошли. К тому же сегодня ювелиры и художники обмениваются опытом куда как быстрее, чем во времена до интернета. Это порождает новые оригинальные решения. Плавятся в едином котле классические и новейшие идеи. Мы приглашаем и вас к этому поиску творческих исполнений. Ничто не мешает вам создать обручальное или помолвочное кольцо в виде кольца обещания. Кольца камеи и кольца печатки могут образовать пару, а кольцо заявления вообще может быть совершенно любым. Например, не обязательно большим и броским, а напротив, тончайшим и невесомым. Важно одно – с помощью аксессуара подчеркнуть ваш стиль и характер. Ну а если вы решили создать свое неповторимое украшение, обратитесь к нам в Парюр Ателье. Подберем для вас уникальные и только натуральные камни. Разработаем дизайн, который отразит ваш внутренний мир и станет элементом вашего безупречного стиля. Спасибо, что посмотрели это видео. Будем рады комментариям. Всего доброго, сияйте и будьте любимы.